27 марта 2020 года. Отправка двигатель 21067 агрегатом без навесного оборудования. Двигатель у нас уезжает в город Ачинск транспортной компании «Энергия». Двигатель третьей комплектации, без навесного оборудования. Из навесного мы здесь видим шкив, масляный фильтр, свечи, датчики, маховик с той стороны, натяжитель ремня. Все это будет упаковано в деревянную обрешетку и сделано страхование груза. Соответственно, уедет в деревянном ящике и застрахованным. Спасибо за внимание. Сайт regiontechsnap.ru. Заказывайте у нас двигатели, узлы и агрегаты. Всего доброго, до свидания.